Принцип профилактики отморожений – это одеваться по сезону. Одеваться по сезону. Одежда, обуви, головные уборы должны быть по размеру, даже несколько чуть больше, чтобы нигде ничего не сдавливало кожные покровы, не нарушалась циркуляция крови, то есть не нарушалось микрокровообращение в конечностях. При выходе на улицу, когда знают, что нужно длительное время пребывать на улице, на холодном воздухе. Естественно, обработать кожу лица и рук кремами, содержащими жирные вещества, то есть, чтобы не было, кожа не была сухая. Рукавицы, варежки, перчатки должны быть тоже желательно из натуральных материалов, которые лучше греют, чем синтетика. Насчет Согревающих напитков тоже нужно отметить, так как согревающие любые горячительные напитки в холодное время года приводят не к, Это только временное явление, они кровообращение, улучшают кровообращение, расширяют сосуды, в результате этого просто происходит усиленная теплоотдача, но не согрев человека. То есть это согревание обманчиво. Судя по нашим данным трампунта, который вот уже с начала года к нам обратили 707 человек, определенный процент граждан пребывают в состоянии алкогольного опьянения. Естественно, травмы, полученные в таком состоянии, получается, нерационально полученные. То есть они могли люди этого избежать. Скажіть, будь ласка, а які перші ознаки того, що людина отримала відмороження? Перше – це похолодання кінчності пальців рук, ног, ушей, носа, тобто найбільш периферичних частин тіла. Это чувствуешь, нарушается чувствительность, э, покалывание, как говорят, ощущение бегания, мурашек по коже, э, побеление, бледность кожных покровов, которая постепенно приходит в побеление кожных покровов. Ну, такие вот основные. Звучат даже такие Да, сразу обращаться в медицинские учреждения.